Смотрите, ожил, а? Петух жареный, ожил, а? Что ты здесь, что ты тут делаешь, а? Смотри, куда вылететь хочешь? Не получится? Нечего было застревать. Непонятно где. Ах ты мой красавчик. Ну что, придется прощаться с тобой, да? Красивый мой. Ах ты мой красивый. Ну, девчонки точно тебя вылечат. Ой, ребята. Сейчас главное дождаться этого пара. И ты мой золотой. Тихо, спокойно. Господи, спасибо тебе. Боже мой, какое счастье. Какой красавчик.